Телеурок! Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок математики. Тема урока – приемы письменного вычитания. Сегодня на уроке научитесь выполнять вычитание трехзначных чисел в столбик по алгоритму. Закрепите вычислительные навыки и умение решать задачи изученных видов. Девиз урока – вычитание, вычитание. Вычитание как понять? Это значит, что-то надо из чего-нибудь отнять. Важные трехзначные числа встали в ряд, и такие числа мы будем вычитать. Телеурок! А сейчас нас ждет веселый и серьезный счет. Арифметический диктант. Вычисли устно и запиши только ответ. Ответы вы будете проверять сразу. Первое задание. Найди сумму чисел 300 и 400 равно 700. Второе задание. Уменьши 900 на 200. Разность равна 700. Третье задание. Первое слагаемое 70, второе слагаемое 90. Найди сумму. Сумма равна 160. Четвертое задание. Увеличь 200 в 4 раза. 800. Пятое задание. Найди разность чисел 860 и 300. Разность равна 560. Шестое задание. На сколько 620 больше, чем 80? На 540. Седьмое задание. Запиши число, которое на 1/100 больше, чем самое большое однозначное число. Это число 109. Восьмое задание. Запиши число, которое на 100 больше, чем самое маленькое двузначное число. Это число 110. Девятое задание. В школе умников учится 120 вундеркиндов, а одаренных в 3 раза больше. Сколько учеников в этой школе? Как вы рассуждали? Первым действием узнаем, сколько в школе одаренных. 120 умножаем на 3, получается 360 одаренных детей в школе. Вторым действием количество вундеркиндов складываем с количеством одаренных. То есть 120 плюс 360 равно 480 учеников в школе умников. Закрепим ранее полученные знания. Повторим алгоритм письменного сложения трехзначных чисел. Итак, алгоритм сложения трехзначных чисел. Первое. Записываю первое слагаемое. Записываю второе слагаемое под первым слагаемым. Так, чтобы единицы были под единицами, десятки под десятками, сотни под сотнями. Второе. Складываю единицы, пишу под единицами. Третье. Складываю десятки, пишу под десятками. Четвертое. Складываю сотни, пишу под сотнями. Пятое. Читаю ответ. Запишите примеры в столбик и, пользуясь алгоритмом, решите. 456 плюс 252, 690 плюс 188, 23 плюс 338. Проверьте, верно ли вы сделали запись и решили примеры в столбик. Хорошо, давайте проверим. 456 плюс 252 равно 708. 690 плюс 188 равно 878. 23 плюс 38 равно 361. Все ли правила вы соблюдали, выполняя сложение трехзначных чисел с переходом через разряд? Если да, то у вас получились такие же результаты, как на экране. Молодцы! Складывать трехзначные числа
вы научились. Начинаем работу над новой темой. Вычитание трехзначных чисел. Вспомним алгоритм вычитания двухзначных чисел. Пишем в столбик число под числом, не пропуская клеток. Перед числами на пересечении клеток ставим знак минус. Ставим черту, знак равенства. Не забываем алгоритм записи в столбик. Единицы пишем под единицами, десятки под десятками. Далее пользуемся алгоритмом вычитания двухзначных чисел. Из единиц вычитаем единицы, из десятков десятки. Например, пишем 81 минус 63. Рассуждаем. От 1 не можем отнять 3. Занимаем десяток. Ставим точку, чтобы не забыть. Теперь из 11 вычитаем 3. Получится 8. Записываем под единицами. Вычитаем из десятков десятки, не забывая, что мы 1 десяток уже заняли. Значит, вычитаем не из 8 десятков, а из 7. 7 минус 6 получим 1. Записываем под десятками. Читаем ответ. 81 минус 63 равно 18. Рассмотрим еще один пример вычитания двухзначных чисел. Пишем 70 минус 25. Единицы пишем под единицами, десятки под десятками. Вычитаем единицы из единиц. От нуля не можем вычесть 5. Занимаем десяток. Над десятком ставим точку, чтобы не забыть, что занимали десяток. Из 10 вычитаем 5, получаем 5 и записываем под единицами. Вычитаем из десятков десятки. Помним, что десятков осталось на 1 меньше, то есть 6. Из 6 десятков вычитаем 2 десятка, получаем 4 десятка. Записываем под десятками. Читаем ответ. 70 минус 25 равно 45. Когда устно выполнить вычитание с трехзначными числами трудно, действия выполняют письменно. Как и при действиях с двузначными числами, при этом используется запись столбиком. И действия выполняются поразрядно, начиная с первого разряда единиц. Пользуясь помогайкой, рассмотрим пример. 637 минус 273. При записи числа помним, что единицы пишем под единицами, десятки под десятками, сотни под сотнями. Выполняем действие вычитания по алгоритму. Пишу 637 минус 273. Вычитаю из единиц единицы. 7 минус 3 равно 4. 4 пишу под единицами. Вычитаю десятки. Из 3 десятков нельзя вычесть 7 десятков. Беру 1 сотню из 6 сотен. Чтобы не забыть об этом, ставлю точку над цифрой 6. 1 сотня и 3 десятка – это 13 десятков. Из 13 десятков вычесть 7 десятков, получится 6. Пишу под десятками. Вычитаю из сотен сотни. Так как 1 сотню занимали, осталось 5 сотен. Из 5 сотен вычесть 2 сотни, получится 3. Пишу под сотнями. Читаю ответ. 637 минус 273 равно 364. Закрепим полученные знания. Выполните вычитание с объяснением, пользуясь алгоритмом, то есть помогайкой. Пишу 463 минус 181. Записываем единицы под единицами, десятки под десятками, сотни под сотнями. Вычитаем из единиц единицы. 3 минус 1 получится 2. Пишу под единицами. Вычитаю из десятков десятки. Из 6 десятков не могу вычесть 8 десятков. Занимаю у 4 сотен 1 сотню. Ставлю точку над сотнями, чтобы не забыть. 1 сотня и 6 десятков получается 16 десятков. 16 минус 8 получается 8 десятков.
8 пишем под десятками. Вычитаю сотни, сотни. Так как одну сотню занимали, осталось 3 сотни. 3 сотни минус 1 получится 2 сотни. Читаю ответ. 463 минус 181 равно 282. Следующий пример. Из трехзначного числа надо вычесть двухзначное. Пишу 548 минус 93. Единицы под единицами, десятки под десятками, под сотнями ничего не пишем, так как вычитаемое двухзначное число. Вычитаю из единиц единицы. От 8 отнимаю 3 равно 5. Пишу 5 под единицами. Вычитаю из десятков десятки. Из 4 десятков нельзя вычесть 9 десятков. Занимаю сотню у 5 сотен. Ставлю точку над сотнями, чтобы не забыть. 1 сотня и 4 десятка – это 14 десятков. Из 14 десятков вычитаю 9, получается 5 десятков. Пишу под десятками. Так как у 5 сотен занимали сотню, то осталось 4 сотни. Пишу 4 сотни под сотнями. Читаю ответ. 548 минус 93 равно 455. И еще один пример вычитания целого трехзначного числа из целого трехзначного. Пишу 870 минус 380. Вычитаю единицы из единиц. 0 минус 0 – 0. Записываю 0 под единицами. Вычитаем десятки из десятков. Так как из 7 десятков нельзя вычесть 8 десятков, занимаю сотен у 8 сотен. Ставлю точку, чтобы не забыть. 1 сотня и 7 десятков – это 17 десятков. 17 десятков минус 8 получится 9 десятков. Записываю под десятками. Так как у сотен занимали, осталось 7 сотен. Из 7 сотен вычитаем 3 сотни, получаем 4 сотни. Записываем 4 сотни под сотнями. Читаем ответ. 870 минус 380 равно 490. Прочитайте задачу. В книжном шкафу было 120 книг. Когда детям выдали книги, в шкафу осталось 56 книг. Насколько больше книг выдали, чем осталось? О чем говорится в задаче? Правильно, о книгах, что их было 120. Что мы еще знаем? Что их осталось 56. Что неизвестно? Сколько книг выдали? Что надо узнать в задаче? Прочитай вопрос. На сколько больше книг выдали, чем осталось? Переходим к решению задачи. Запишите краткую запись. Сравните. Такая краткая запись у вас получилась. Что надо узнать сначала? Хорошо. Первым действием надо узнать, сколько книг выдали. Значит, 120 минус 56 равно 64 книги выдали. Зная, сколько книг выдали и сколько осталось, можно узнать, на сколько книг больше выдали, чем осталось. Второе действие. 64 минус 56. 8 книг – это разница. Запишите ответ. На 8 книг больше выдали, чем осталось. Подведем итог урока. Вспомните, чему научились на уроке. Проговори самостоятельно, без подсказок, алгоритм вычитания трехзначных чисел. Телеурок. Оцените свою работу по освоению приема письменного вычитания трехзначных чисел. Нарисуйте зеленый смайлик, если ошибок и затруднений нет. Желтый, если исправлено 1-2 ошибки. Красный, если надо еще потренироваться. А я с вами прощаюсь. До свидания, до новых встреч!